Скандальная история в Хабаровске по изменению типа участка вблизи парка Динамо вышла на новый уровень. Неделю назад в Рио губернатор заявил о необходимости сохранения прежних условий для инвестора. Однако в администрации регионального центра его не услышали. Мэр Сергей Кравчук поддержал идею возрождения высотного жилого комплекса. В прошлом году были расселены бараки в районе городских прудов и парка Динамо. Этим занимался застройщик Дальвостокстрой, который позже выступил с инициативой изменить тип освободившегося участка для возведения там многоэтажного жилого комплекса. Вопрос до сих пор не решен, а ситуация настолько обострилась, что привлекать к ней начали уже руководителя города и края. Михаил Дегтярев заявил: это полномочия, конечно, муниципальной власти, но как гражданин скажу однозначно, зеленые зоны надо сохранять. Насколько я понимаю, инвестор изначально планировал построить гостиницу. Хабаровск — это столичный город, и нам не хватает подобных объектов. Гостям, которые приезжают на мероприятия, негде жить. Поэтому, коль назвался груздем, полезай в кузов. Лишней гостиницы не будет. Обманывать людей и власть, когда заявил сперва одно, потом решил строить другое, не пойдет. Гостиница окупается 15 лет, а жилой дом построил и сразу деньги получил. Это же логика предпринимателя, но на то и есть государственная власть, чтобы управлять и следить за обязательствами. Мы ждем инвесторов, но только добросовестных, а не тех, после которых словно Мамай прошелся. Думаю, что Сергей Кравчук разберется. Это публично и во всеуслышание, заявил в Рио губернатора во время прямой линии 1 сентября, а спустя ровно неделю мэр Сергей Кравчук в прямом эфире выразил слова поддержки застройщику, желающему возвести высотный жилой комплекс. Возле парка Динамо стояли бараки. Этот фонд не имеет никакого отношения к парку, а инвестор расселил за свой счет 2 ветхих дома с большим процентом износа. Всем жителям он предоставил благоустроенные квартиры. Потратил на это около 110 миллионов рублей. Тем более инвестор наш, хабаровский, и хочет этот уголок сделать красивым и привлекательным не только для жителей, но и гостей города. Мэрия выступает за то, чтобы строились дома и другие административные здания, сообщил Сергей Кравчук. На данный момент в Хабаровске проводится сбор подписей против застройки территории, прилегающей к парку Динамо. Свои автографы уже оставили несколько сотен людей. В январе состоялись публичные слушания по инициативе застройщика по изменению типа земли, однако они обернулись большим скандалом. Десятки людей выступили против предлагаемых изменений, но мэрия Хабаровска вынесла положительное решение по этому вопросу. В итоге свое вето наложили депутаты, поэтому бизнесменам пришлось подавать на них в суд. А пока председатель Гордумы Михаил Сидоров находится в отпуске за пределами региона, несколько его коллег встретились с застройщиком и осмотрели проект.